Привет, друзья! 14 октября 2024 год. 23 градуса температура воздуха, 22,6 температура моря, поэтому народ и купается. Море кайфовое, чистое, без водорослей, только волничка немножко поднимает песок. Видите, не один я тут купаться собрался. Обстановка на пляже Камильраклионы, там купаются люди, загорают люди, их там очень много. Если от таблетки смотреть в эту сторону, то здесь на пляжах вообще-то пустота. Море, конечно, не такое чистое, как предыдущие дни, но зато оно прекрасное, классное, манящее. Жалко, что сегодня дельфинов не могу встретить. Вам всем привет, Черноморский. С вами был Юрий Озоровский. Подпишись и лайк поставь.